Мы приглашаем на сцену Марианну Лемешкину, ученицу преподавателя кафедры эстрадно-джазовой музыки Волгоградского государственной консерватории имени Павла Алексеевича Серебрякова, Андрея Геннадьевича Наумкина. Парафраз на темы песен Александры Пахмутовой.
Специальным дипломом от Волгоградской филармонии за яркое выступление награждается Лемешкина Марианна. Марианна, пожалуйста, в центр, получите свою дозу аплодисментов. Специальный диплом. Награждается благодарственным письмом преподаватель Наумкин Андрей Геннадьевич. Поздравляем вас.